Как? Никто. Назовите, я жду. Да, ты знаешь, вот когда человек, его проще прокормить, когда он ест все, он и мясо. Конечно. У нас приезжали волонтеры веганы. Я это не ем, то не ем. Мы там не траву, хочу. мы солнце, Да ну. блин. Мы все не ем. Мы все Да. не ем. Ну, чаю там Нет, это напоили, не потому что это караул. С вегетарианцами, веганами очень тяжело. Мы вот не должно там быть яиц или еще что-то. Да, ребята, идите нафиг, вы ешьте свои фрукты. Очень тяжело с этими. Я уж подозрительно говорю, веганы, нет. Мы перестали, мы уже начали есть мясо. Ну все, отпустила, да, отпустила, все, пришли в норму. Там какое-то время мы молоко не пьем, яйца мы не едим, продукты на яйца. До свидания. Ну, они там сами себя кормили чем-то, ну, мы накрываем стол для этих, все нормальные